Там в начале сравнение Луны с тетрайдером. Это из его стихов, а все остальное мое. В тетрадном небе, как тетрайдер, висит луна переводная. Я от руки ее строгаю, вывешиваю каждый день. Ее рисую, стираю, сушу, вывешиваю, утраю. Я ничего почти не знаю, но буквы писать не лень. В субботу праздник, воскресенье, я под ее бессонной сенью от суеты ищу спасение. Латаю черную дыру. Поэту было много хуже, и он теперь мне вроде мужа. В чужую проникаю в стужу, в чужую страшную игру. И вот поэтому спасибо поэту за чужую силу. Он сам страдал, он сам бесился, я только греюсь у огня. Чужого сна, чужого страха, чужой погибели и краха, чужой победы и размаха. И не догоните меня. Вот. Это что касается поэтов и их переводов.